Привет! Привет. Здравствуйте! Здравствуйте, наши дорогие зрители! Сегодня у нас будет прекрасная Италия, наша любимая Италия. Мы немножечко расскажем сегодня о представителе Италии. Это Марко Мэнгани с песней "Due Vite". Это 34-летний исполнитель, м, стал победителем их ежегодного фестиваля Сан-Ремо, который каждый год отбирает, победителя и его же отправляет на Евровидение. Видите, как круто победить в одном конкурсе и сразу отправиться на другой конкурс. Ну, они, видимо, нашли такой способ. Они считают, что он правильный и справедливый. Да, Марко уже выигрывал Сан-Ремо в 2013 году с песней «L'essenziale» и поехал в Мальме в Швецию на конкурс Евровидения 2013. Однако там он занял только 7-е место. Кроме этого, Марко в 2009 году стал абсолютным победителем итальянской версии шоу таланта X-Factor, а на следующий Мгм. год признан лучшим европейским артистом на MTV Europe Music Awards. Это ж ему было сколько? Всего там 19, 20, 21 год, и он сразу взлетел, то есть сразу стал любимцем, да? А потом, видите, потом он стал актером, да? Да, Да. Ну и теперь он решил опять попробовать себя. Наверно, понял, что нужно опять немножечко, напомнить о себе, наверно, скорее всего, еще раз попытаться. Вот посмотрим, получится ли второй-то раз. да. И Хотя Марко, на Евровидении он там, говоришь, занял какое? 7-е место. Но это тоже, кстати, очень хорошее место. 7-е — это высокое место. Попробуй, займи его. да, и Говорят, что у Марко, него особенный тембр голоса, определяется как соул с акцентами поп-рока. А сам музыкант рассказывал, что наибольшее влияние на его творчество оказали Битлз, Дэвид Боуи, Майкл Джексон и Рената Зерро. Ну, хороший вкус, я считаю. да. До конкурса 23 года Италия участвовала в конкурсе песни 46 раз с момента своего первого участия в 1956 году. С тех пор Италия выигрывала конкурс в 1964 году, sola con te e non avrei nulla da dirti. Lascia che io viva un amore romantico nell'attesa che venga quel giorno. в 90-м. Sotto lo stesso sogno, insieme. Unite, unite, you wrong. Sempre più liberi noi, non è più un sogno e noi non siamo più soli. Sempre più uniti noi. И 92-м. Amore, si dicono l'età, dolcissimi rancori ed altre verità che siamo noi. А также в 2021-м Måneskin. Måneskin, да. Sono fuori di testa, mani verso la loro. Наши любимые, обожаемые Måneskin, которым мы предсказывали победу. Так что ставьте лайки, подписывайтесь, пишите комментарии, потому что только здесь вы узнаете всю правду и узнаете, кто победит, потому что мы всегда безоговорочно угадываем победителя. И Måneskin в нашем топе занимал 1-е место. Ну и что мы еще знаем про Италию? Что они несколько раз отказывались от участия в конкурсе, капризничали. Последний раз они отсутствовали
аж с 98 по 2010 год, хотя Италия считается страной организатором Евровидения, и они проходят автоматом в финал, то есть нет никаких полуфиналов, а что же им не нравилось, непонятно. Но в 2011 году они вернулись, и их песня в исполнении Рафаэля Гуаляци сразу заняла 2 место. Where your eyes can find the end, up on mountains, down lanes. Being so far away from you just makes me feel so dead. Вы представляете, какая успешная страна в Евровидении? Скорее всего, они обижались из-за того, что им не давали 1 место. Ну, в Ну, а потом, 64-м они получили 1 место, и в 90-м, и 92-м. хотя да. Поэтому здесь как бы, ну, все нормально. Достаточно успешные у них исполнители, хорошо они выбирают. Может быть, за счет того, что Сан-Ремо — это действительно крупный конкурс, голосуют там зрители, выбирают, и действительно, наверное, правильно выбирают, да? Ну да. То есть получается, что Италия очень успешна, правильно, на конкурсе? Очень успешная. И 2, и 1 места, и всегда заявки у них классные. А почему они занимали 2 место? Они 1 раз участвовали в конкурсе. Нет, Махмут один занимал 2 место. Он же Солди, с песней Солди он Да, выступал. Это был, по-моему, какой 19-й год вроде бы, да. наверное. Да. Вот. А потом он же с этим парнишкой, вот они заняли, получается, 6-е, и тоже, кстати, неплохо. Тоже Да. неплохо. Да, согласись. А если в 10 входишь, я считаю, что это замечательно, потому что среди такого количества участников, ну, это хорошо, я считаю. Ну и давайте посмотрим, что это за загадочный для нас Марко Исполнитель. Мэнгани с таким потрясающим загадочным тембром голоса. Мы послушаем и сейчас сразу вам скажем, есть ли у него шансы. Ну, давайте. Conosco ancora bene il tuo deserto. Ну, такая спокойная песня. Sei in un posto del mio cuore dove il sole è sempre spento. Ой, почему они все время парней выбирают? Ты не заметила? Ну, может, им нравятся парни всем. В Албании всегда девушки. Да. Там еще у кого девушки у нас всегда... Словения тоже всегда Словения. девушки. А Италия всегда парни. И все похожие, кстати, да? Да, все итальянцы. Sembri una foto mossa. Ну, это вот типичное, как они обычно заявки, вот примерно вот такого вот формата всегда отправляют. Ну, за исключением вот Måneskin. L'ultima canzone, poi la luna esploderà. Sarò lì a Но сильный голос очень у парня. Голос красивый, замечательный. E tu non dormi e dove sarai, dove vai, quando la vita poi esagera. Cosa ti agita? Tanto lo so che tu non dormi Да, тембр действительно красивый. mai. Che giri fanno Мне кажется, это самый сильный голос, который мы слышали. Думаешь? Ну, мне так кажется, не знаю. Либо он такой настолько широкий, что так кажется, что он очень сильный. Он у него просто индивидуальный, особенный, не как у всех. То есть узнаваемый. Да. Siamo un libro sul pavimento in una casa vuota che sembra la nostra. Persi tra le persone, quante parole senza mai una risposta. E ci siamo fottuti ancora una notte fuori un locale. Но он проживает, кстати, Ага. очень здорово эту песню. Ну вот Да. видишь, вот, ну правильно, он актер. Ему легче в этом плане. Вот в отличие от Дании, где ютубер выступает, да, вообще Да. совершенно две разные картинки, да? Да. То есть вот это вот профессиональный певец, там как бы любитель. Ну, здесь он берет своим голосом, как мы говорили раньше, а там они Да. берут своим эпатажем. Здесь хорошими вокальными данными, плюс академическая школа.
То есть все правильно сделано, все проработано, продумано. А там эпатаж и мелодия. Siamo al buio solo il suono della voce, al di là della follia che У него даже вена на лбу выступила от того, как он сильно Он напрягается. очень, да, старается, но, в общем-то, я могу уже, в принципе... Questa è l'ultima О, как мощно он. canzone sarà lì a dirti che sbagli, lo sai, qui non arriva la musica. Мгм. Мгм. Ну, поэтому он и выиграл, потому что он прямо вкладывает всего себя в эту композицию. И, как сказать, темпераментный такой, темпераментная песня. Да, это не поверхностное какое-то исполнение, это прямо серьезное. Глубокое, да, Да. очень глубокое исполнение. Он даже аж выдохнул в конце, когда закончилась композиция. Настолько ему было очень Ну, тяжело. в общем, что можно сказать? По правильности исполнения, по проживанию, все круто, да, все Мгм. классно, но непонятно, что сейчас нужно зрителю, что хочет зритель. Да, не покажется ли ему это слишком скучноватой и тяжелой композицией, потому что многие, может быть, и не любят вот эту тяжесть, может быть, многим нужно веселье какое-то, какое-то... Большинству сейчас нужно веселье, и каждый хочет более легкого сейчас, чем более тяжелого. Эта композиция крутая, но она тяжеловатая для восприятия. То есть под нее нужно думать, ее нужно внимательно слушать, под нее нужно переживать. А люди у нас сейчас уже так устали от всего переживать, им Мгм. хочется просто отрываться и просто сойти с ума, ни о чем не думать, и просто хочется как-то отдохнуть, что ли. Да. И Евровидение — это как конкурс праздника, и отвлечение от проблем, я так думаю. А эта песня, она опять несет проблемы, в душу человека. Да, она заставляет думать. Да. Это хорошо, когда у тебя все классно. То есть, когда в твоей жизни все круто, классно, легко и здорово, ты можешь вот, послушать эту песню как разрядка, что там к искусству приблизиться. Но когда люди устали, наоборот, от напряжения, которое происходит сейчас в мире, а оно происходит, вы знаете, да, уже начиная с 2020 года, и только сейчас все больше развивается, а, я думаю, что, может быть, люди не захотят, думать и напрягаться. И им легче будет за блогера проголосовать. Что делать? Ставьте лайки, пишите комментарии, пишите свое мнение, подписывайтесь на наш канал. Пишите, как вы считаете, какая должна песня победить в этом году? Легкая, воздушная, беззаботная или все-таки которая заставит нас задуматься о чем-то? Пока!